Привет, друзья, подписчики, и привет всем зрителям. Пригнал Мерседес из Америки в полном нормальном состоянии и через некоторое время заметил чуть заметный стук в задней стороне. Стук был слышен на неровных дорогах. Этот звук запечатался у меня в голове, и когда другие ее не замечали, я все равно слушал. Решил проверить стук именно в задней или с передней стороны. Нашел в одном тихом месте вот примерно такой, но чуть повыше бугорек. Можно и вот такой лежащий полицейский. Начал по очередности переходить то с передним, то с задними покрышками. Когда переходил с передними, характерный звук не было слышно. А когда с задними покрышками переходил, звук был. Так теперь ясно, что причина в заднем подвеске. Потом то с задней правой, то с левой покрышкой переходил на бугорок, и стало ясно, что причина сзади на правой стороне. Друзья мне подсказали хорошего мастера, который в основном работает на обнаружение причин и устранение стука. Он, как увидел машину, сразу сказал: «О, стучит сзади?» «Да», говорю я. Часто ко мне приходят новые Мерседесы, и часто причина в амортизаторе. Часто портятся и стучат. Нужно будет там качественный дорогой амортизатор поставить, а то дешевые все равно будут стучать. У меня много клиентов ждет, и нету времени перепроверить, говорит он. А как проверить, причина именно амортизатора или нет? Давай я пойду к другому мастеру и снимем амортизатор, говорю я. Буду ходить так некоторое время, и если стук исчезнет, тогда на 100% другой амортизатор нужно поставить. Правильно, так и делай, сказал мастер. Ну ладно, пошел к другому знакомому мастеру-ходовщику. Объясняю ситуацию, и он говорит: «Давай прокатимся, и я сам послушаю, что там». Прокатились на неровных дорогах, и как только застучал, он сказал, что причина на 99% в амортизаторе. Есть часто в Мерседесах такая фигня, и звук напоминает, что причина именно в амортизаторе, говорит мастер. Подняли машину на подъемнике. Мастер там стержень тоже перепроверил, так как один из причин может именно в этом стержень. Но там ничего подозрительного. Сняли амортизатор и начали думать, где заказать качественный амортизатор. В одном сервис-центре день назад спрашивал и сказали, что амортизатор в фирме ЗАГС за 275 лари. Это примерно $100. И если заказать, доставят из другого города через 4-5 дня. «Миша, не надо ничего думать и рассуждать», сказал мне мастер. «Давай купи БУ амортизатор. Тот амортизатор по качеству не лучше будет, чем мерседесовский. Дорого, и нету гарантии, что оно дольше служить будет, чем БУ мерседесовский». Ну и где ее купить? Амортизатор со старых Мерседесов тут не пригоден, а где новые Мерседесы в моем городе разбирают. И тут вспомнил, где новые Мерседесы разбирают. К счастью, есть и телефонный номер. Звоню, спрашиваю и договариваемся с гарантией за 170 лари. Нужно только идти туда и забрать. Но сначала нужно проверить с снятием амортизатором, стук исчезла или нет. Если стук исчез, тогда причина на 100% была в амортизаторе. Иду, гоняю машину без амортизатора, и да, правда, стук уже нету. Иду, забираю БУ амортизатор, захожу в другом сервис-центре. Там обе амортизатора показываю мастеру амортизаторщику. Он там покрутил туда-сюда и никакого разумного не смог сказать. Он сказал, что эти газовые амортизаторы и ремонту не подлежат,
и даже какой из них рабочий и нерабочий отличить невозможно. Так что поставить диагноз трудно. И сказал спасибо, что показал обе амортизатора. Ему самому интересно было, когда стучит амортизатор, можно ли поставить диагноз, причина именно амортизатора или нет. Иду к мастеру-ходовщику, поставил он БУ амортизатор, покатался туда-сюда, и да, стук исчезл. Вот так, друзья мои, закончится эта история и может кому-то пригодиться. Кому интересно было, пожалуйста, лайкуйте, подписываемся на канал и комментируем видео.